Слушайте, дети, потому что сейчас самое время открыть свое сердце и подготовиться к тому, что должно произойти. Не воспринимайте этот момент как случайность. Теперь я обращаюсь непосредственно к аудитории. Я знаю, что жизнь может показаться дорогой, полной препятствий и сомнений, но я хочу, чтобы вы знали, что вы не одиноки. Я здесь, потому что я выбрал тебя. Я выбрал обычную вещь. Пусть мое присутствие будет с тобой навсегда, направляя твои шаги и наполняя твое сердце любовью и миром. Момент, которого вы так долго ждали, настал, и он только для вас. Он не упустит эту возможность. Получите благодать, которая вливается в эту жизнь сегодня. Он чувствует мою любовь к тебе. Не упустите возможность присоединиться ко мне и присоединиться к работе, которую я вам описываю. Я призываю вас следовать путем света, безопасности и защиты. Поверьте, вместе мы изменим вашу жизнь так, как вы даже не представляете. Я выбрал тебя, теперь доверься мне и иди дальше. Не теряйте времени, ваше время пришло. Помните, я признаю, что я всегда с вами, я направляю и защищаю вас, и я покрываю вас моей божественной любовью. Когда солнце взойдет после бури, мой свет осветит ваш путь и приведет вас к миру и спокойствию. Поверь, что моя любовь и сила преодолеют трудности, с которыми ты сталкиваешься. Я всегда с тобой, благословляю тебя и укрепляю твой дух. Я знаю твои трудности, я знаю твою работу, и я хочу вытереть твои слезы и сделать тебя своим лицом. Где бы вы ни были, закройте глаза и позвоните мне, и я отвечу. Даже если он шептал или молчал, я мог слышать звук. По мере роста вашей веры начнется волшебство. Если вы поверите в меня и наполните свое сердце моими учениями, вы найдете божественные обещания в моем слове и увидите, как великие чудеса сбываются благодаря вашей вере и молитве. Так что не бойтесь и не забывайте. Спроси меня, и я дам это тебе. Протяни руку твою к больным, и я исцелю их. Сильный ветер, денежная буря, и я покину твой дом. Споры также следует разрешать. Чудеса не выходят за рамки моих способностей, поэтому говорите мои слова с уважением и уверенностью. Я молюсь, чтобы у меня была возможность благословить вас и всю вашу семью. Встаньте, поднимите руки во славе и помолитесь моему святому имени. Ибо когда я услышу голос твой верою, враги твои побегут и одержат победу. Завтра ты проснешься новым человеком. Пришло время освежить свой разум, прояснить ваши недоразумения и искать моего постоянного присутствия. Для прогресса нет никаких препятствий. Я обещаю тебе, сын мой, что возлагаю большие надежды на тебя и твою семью. Некоторые могут колебаться, другие постепенно теряют веру, но он готов простить их, очистить их сердце и дать им силы противостоять испытаниям. Если он снова падает, человек поднимается, смиренный духом, стремящийся измениться и покаяться. Я буду ждать их. Я понимаю вашу личность и проблемы, с которыми вы сталкиваетесь в этом мире. Трудно ходить по грязи и грязи, не надевая белую одежду, это неправильно и вредно.
Но слушай ясно, я твой добрый отец, твой друг во всякой беде, грехе и прощении. Я сильный, твой защитник и мой мучитель. Ваше место на небесах. У вас преданное и преданное сердце, адвокат, который вас защищает, и судья, который любит вас и прощает ваши ошибки, когда вы жаждете мести. Потому что сила моей любви безгранична, и нет такого препятствия, которое мы не смогли бы преодолеть вместе. Посмотрите вокруг себя и увидите знаки, которые я пошлю вам, благословения в виде маленьких чудес вокруг вас. Улыбка, объятие, каждый луч солнца, падающий на вас, это выражение любви к вам. Поверь мне, даже в самые худшие моменты, ведь я всегда буду держать тебя за руку. Не позволяйте страху сдерживать вас или позволять сомнениям поглотить вас. Всегда помни, кто ты, сын или дочь Всевышнего, созданные по моему образу и подобию, наделенные силой, мужеством и мудростью. Не недооценивайте себя, потому что, если моя любовь последует за вами, вы сможете совершить великие дела. Я войду в твое сердце и исцелю все твои раны. Откройте свое сердце моей благодати, и она изменит, обновит и укрепит вас. Не бойтесь будущего, ибо я уже знаю и подготовлю вам путь света и надежды. Будь уверенным и решительным, потому что я знаю, что всегда с тобой и безоговорочно поддерживаю тебя своей любовью. Помните, что вас любят за пределами слов и за пределами человеческого понимания. Пусть эта любовь покроет и научит вас. Я молюсь, чтобы вы никогда не сомневались в моей способности изменить вашу судьбу и творить чудеса в вашей жизни, потому что ваша жизнь станет богаче, и это то, чего я хочу для вас. Всегда держите язык надежды даже во тьме, ибо он источник вашей силы и терпения. Сын мой, восстань и сражайся с силой и верой. Вы не одиноки, я буду рядом с вами, придавая вам силы и поддерживая вас на каждом этапе пути. Поверьте мне, вы увидите чудеса, превосходящие ваши самые смелые мечты. Люби себя так, как я буду любить тебя, вне всех барьеров и ограничений. Высвободите божественность внутри себя и позвольте ей сиять в мир. Если вы позволите моей любви направлять и вдохновлять ваши действия, нет сомнений, что вы не сможете контролировать ее. Иди вперед, любовь моя, друг мой, и будь светом вокруг себя. Моя любовь будет с тобой на каждом этапе пути, мягко направляя тебя к раскрытию твоей истинной природы. Помните, что я сказал Моисею в пустыне, когда к нему пришли египетские воины. В отчаянной ситуации он обратился ко мне за советом и поддержкой. Ответ, который я получил, был: «Почему ты плачешь ко мне?» Когда я вел Моисея через этот кризис, я находился в состоянии отчаяния и неуверенности. Когда обстоятельства и трудные ситуации кажутся непреодолимыми, помните, что Бог не уступит вам дорогу. Даже когда кажется, что все вокруг вас рушится, сохраняйте веру. Когда я вел Моисея через Красное море к безопасности и победе, я готов провести вас через ваши трудности и трудности. Не бойтесь, потому что я с вами и готов совершить великие дела в вашей жизни. Доверься мне и иди вперед с силой и верой, зная, что я всегда с тобой.
Точно так же, как я сделал с Моисеем, я покажу вам путь и приведу вас к месту изобилия и благословения. Поверьте, вы поймете, что моя подпись имеет смысл. Умоляю тебя, мой Терренс, ты примешь мое прощение сейчас? Примете ли вы мою молитву? Готовы ли вы отпустить свое плохое прошлое и забыть тех, кто причинил вам боль? Раньше такая любовь была чрезмерной, но это осталось в прошлом. Теперь все, что останется позади, и все эти воспоминания будут уничтожены. Когда вы проснетесь завтра, вместо того, чтобы сосредотачиваться на негативных вещах, будьте благодарны за новую милость, которую я имею для вашей жизни, вашей семьи и вас самих. Когда вы закроете глаза и призовете меня, я переведу вас на новый духовный уровень, где ваши проблемы исчезнут. Я даю вам свободу развивать свои способности и создавать новые возможности, которые принесут большую пользу вам и вашей семье. В этой новой духовной главе вы обретете внутренний мир, превосходящий все внешние обстоятельства. Ваши заботы и тревоги будут заменены моим присутствием в вашей жизни каждый день. Даже в плохих ситуациях ваша вера будет сильна. Вы понимаете, что отпускание прошлого и принятие настоящего с благодатью проложит путь к будущим возможностям и успеху. Каждый новый день будет возможностью расширить и поделиться любовью в наших сердцах. Ты пропустил это. Пока у тебя есть неизменная любовь, пока моя благодать всегда в тебе, независимо от твоих слабостей и неудач. Идя по этому пути веры и доверия, вы получите силы противостоять вызовам с уверенностью и мужеством. Не бойтесь препятствий, ведь каждая проблема – это возможность для роста и развития. Пусть это послание напомнит вам о моей любви к вам и о моем стремлении быть с вами, направлять вас и поддерживать вас. Поверьте мне и верьте, ибо те, кто имеет великую надежду, ждут силы любви Божией. Если хочешь моей любви и благосклонности, ответь честно. Я говорю с любовью. Когда твои тревоги исчезнут под звук моего голоса, найди минутку, чтобы расслабиться и насладиться пребыванием в моих объятиях. Скажи мне, как ты будешь спокоен, когда твоя душа будет спокойна, ибо я с тобой и не хочу видеть тебя в боли. Я надеюсь, что вы сможете насладиться моими благословениями и прожить счастливую жизнь. Научись держать свое слово, обязательно держи свое слово и знай свой голос, когда я говорю с тобой. Я буду усердно работать, чтобы сделать наши отношения крепче, ближе и лучше. Вскоре вы начнете знать, что я приготовил чудеса для вашей жизни, но именно поэтому важно молиться Ему каждый день. Общие моменты драгоценны, потому что в эти моменты я нахожу способы наполнить вас миром и любовью. Будьте готовы стать свидетелями чудес и сверхъестественных событий каждый раз, когда молитесь, и откройте глаза на безграничные возможности вокруг вас. Ты – хранитель моей милости и силы, непобедимый воин, которого будут бояться твои враги, стойкие в своем деле и победоносные в своих битвах. Встаньте, раскройте руки и примите все достоинства, которые я имею в себе. Никогда не сомневайтесь в своей ценности, ибо я очищаю вас своим прощением. Прими мою любовь, успокой свое сердце, успокой свой разум.
Не волнуйся о том, что ты мне сегодня прислал. Верь в мою любовь верой. Прими мой покой и счастье. У меня есть кое-что, и я не отпущу тебя. Ходите верой, потому что, доверяя моей силе, вы преодолеете все трудности. Придут дни, придут счастливые дни, и цикл продолжится так. Если что-то пойдет не так, как планировалось, не волнуйтесь, мне все понравится. Радуйтесь ссорам вашим и храните мир в присутствии врагов ваших, ибо по мере того, как будет увеличиваться ваше зло, будут возрастать и ваши добрые дела. Моя благодать распространяется на тебя. Даже если это тяжело, продолжайте в том же духе, потому что в конце концов это ваша победа. Смело пишите эти слова. Бог – мой проводник и мой путь каждый день. Не нужно себя унижать и унижать. Если вы верите, что Господь Небесный пришел на землю, чтобы пострадать за вас, подумайте, пожалуйста, о том, что представлено вам сегодня. Ты почувствуешь, как моя сила возвращает тебя. Дайте себе силы и смелость избавиться от стресса и беспокойства сегодня. Теперь пройдите день с уверенностью. Я посылаю тебе мир и силу. Вы не одиноки в этом. Если ты поговоришь со мной, скажешь, что ты чувствуешь, тебе захочется плакать в моих объятиях, я приму тебя и покрою всей своей любовью. Погрузитесь в меня, и вас ждет долгое путешествие и бесконечное счастье. Держись, держись, держись за мечту, которая начинает сбываться. Расти, расти, расти. Будь счастлив, но продолжай бороться, и я наполню твою душу, встретись со мной, и я буду с тобой. Потому что у вас всегда есть возможность ответить на самые сложные вопросы. Слушайте другие голоса, и если вы вернетесь ко мне, я отвечу вам, и вы узнаете то, что вам нужно знать. Я твой проводник, я поведу тебя, я буду держать тебя за руку, я буду вести тебя, я защищу тебя в трудную минуту, я посажу тебя на твои плечи, я хочу, чтобы ты знал, что я всегда буду рядом ты. В любое время, в любое время. Приготовься любить тебя всегда. Так позвольте себе наполниться мною. Мне есть что вам дать. Позволь мне наполнить тебя и оживить. Пойте и позвольте живым водам моей силы течь через вас. Даже если другие ненавидят тебя, я буду любить тебя. Если ты умрешь за другого, ты действительно живешь для меня в глубине моей вечной любви. Погрузитесь в океан веры и позвольте моему голосу вести вас. Не позволяйте беспорядочным течениям тянуть вас по острым камням. Они украдут ваш дух, сломают вас и убьют ваше горячее желание победить. Если вы готовы к настоящему успеху, вам следует пойти с друзьями. Люди, которые действительно тебя понимают, не будут тебя осуждать. Люди, которым ты не безразличен, всегда поддержат тебя, и я буду с тобой. Он берет твою руку и наполняет ее. Я могу дать тебе бесчисленное множество вещей. Что бы ты ни чувствовал сейчас, я никогда не оставлю тебя, не оставлю тебя, не оставлю тебя и не оставлю тебя грустным или одиноким. Избавьтесь от этих негативных мыслей и примите эту истину внутри себя. Я очень тебя люблю.
Эта любовь Божия, которую я испытываю к тебе, неописуема. Это невозможно определить или оценить, но вы по-настоящему испытаете это, если отвергнете все голоса, которые заставляют вас замолчать и тянут вас вниз. Я тебя люблю. Я хочу сказать, это не интеллектуальное пробуждение. Чтобы выжить и преуспеть в этом великом искушении, вы должны поверить в эту истину. Вы даже можете сделать немного сами. Придя как белый голубь на ваши плечи, примите призыв своей веры, и вы одержите победу силой Святого Духа, а не силой плоти или армии. Невозможно взойти на трон, полагаясь на собственные таланты и достижения. Он тщетно пытался угодить. Если ты настаиваешь на том, чтобы не верить, я буду любить тебя. Я знаю, что ты ошибаешься. Я понимаю боль неудач и то, что твои мечты никогда не заканчиваются. Что бы ни случилось, пожалуйста, приди ко мне в новую эпоху. Не обманывайся, будь сильным, не бойся, ведь куда бы ты ни пошел, я всегда с тобой. Я буду рядом, чтобы одеть тебя в царские одежды, и я увижу тебя. Пусть ваши ангелы-хранители оберегают и защищают вас. Эй, ты! Он страдает за себя в этом мире, он несет всю боль и болезни. Поэтому, пожалуйста, отнеситесь серьезно к тому, что я собираюсь вам дать сегодня. Ты почувствуешь, как моя сила возвращает тебя. В этот день я дам тебе силы и смелость встать и освободиться от того, что беспокоит и беспокоит тебя больше всего. Теперь пройдите день с уверенностью. Я посылаю тебе мир и силу. Вы не одиноки в этом. Почитание меня вместе с вами – это приглашение к истинной свободе, приглашение испытать мою любовь к вам. Вместо этого слушайте мои слова, доверьтесь своей вере, и вы обретете мир и утешение, которые исходят только от меня. Я твой защитник, проводник и друг, всегда подбадриваю тебя и помогаю оставаться на правильном пути. Не бойтесь просить о помощи, потому что я здесь, чтобы выслушать ваши самые большие нужды и вытереть ваши слезы. Если ты решишь уйти от меня, у тебя останется только один выбор – жить во тьме вины и отчаяния. Но знайте, что даже во времена сомнений и неуверенности сплести нити своей жизни в красивые узоры любви и доброты непросто. Твоя любовь вечна и нерушима, и она осветит твой путь обратно в мои объятия. Какими бы ни были твои недостатки и грехи, моя любовь всегда будет великой и сильной. Я спасу тебя из бездны, протяну руку и подниму тебя силой своего духа. Предоставьте это мне, ибо я тщательно и с любовью обдумал каждую деталь вашего будущего. Поверь мне, отдай мне свои деньги, потому что я готов их принять. Моя любовь к тебе никогда не закончится, потому что она вечна и нерушима. Даже в самые худшие моменты я с тобой и разделяю каждую радость и горе. Подними звезды на небо и помни, что моя любовь всегда будет сиять над тобой и приведет тебя домой. Примечание: Бог – свет в бурях моей жизни. Сын мой, сегодня я прихожу к тебе и осыпаю тебя любовью и заботой чудесными и прекрасными способами. Тебе не нужно меня слушать, потому что я готов тронуть твое сердце.
Хотя у тебя есть сомнения из-за прошлых разочарований, я знаю, что моя любовь окружает тебя, приглашая в новую жизнь, свободную от одиночества и страха. Рожденный в этом океане счастья, пусть моя любовь приведет тебя к успеху. Отбросьте свое неверие и послушайте меня, ибо я здесь, чтобы изменить вас и сделать вас новым. Примите мою всепрощающую любовь и примите вас такими, какие вы есть, ибо я готов изменить вашу жизнь и наполнить вас мудростью. Я не перестану любить тебя. Я всегда буду с вами, чтобы вы могли достичь великих целей. Освободитесь от искушения, освободитесь от наказания и вины. Я наполняю вас своей любовью и прощением, поскольку я здесь, чтобы защитить вас и приветствовать вас в вашем новом путешествии со мной. Пожалуйста, дай мне возможность излить на тебя благодать и милость, обновляя и обновляя твое творение. Раскрой свои руки и подойдите ко мне, любовь моя, потому что я пришел освободить тебя и освободить. Поверьте, что я буду направлять ваши шаги и освещать ваш путь, ибо я всегда с вами и поддерживаю вас с бесконечной любовью. Они значат для меня больше, чем вы можете себе представить. Я изменю вашу жизнь и приведу вас к будущему, полному надежд и обещаний. Подари мне мою любовь, и я выиграю с тобой все твои битвы. Комментарий: благодаря Аллаху я стал более успешным. Почувствуй достоинство моей любви, моей благодати и всей радости, которую я предлагаю тебе, потому что ты мое любимое дитя и заслуживаешь жизни, наполненной мудростью, миром и целостностью. Даже когда вы сталкиваетесь с трудными испытаниями, знайте, что я с вами, удовлетворяю все ваши потребности и направляю вас своей любовью. Я выражаю вам сегодня свою самую искреннюю любовь за всю тяжелую работу и усилия, которые я приложил, услышав эти слова. Даже в напряжении и зное ночи, в утренних молитвах, потому что все это пройдет очень успешно и будет великим благом. Не отчаивайся, дитя мое, ибо ты своими глазами увидишь, как ты вернешься победителем и как пожнешь славные плоды своих страданий и боли. Нет сомнений в том, что жизнь и семьи изменятся. Будь уверена, ведь моя любовь к тебе вечна и никогда не угаснет. Поверь мне, я всегда с тобой, веду тебя своим светом и утешаю своей любовью. Не упускайте возможности посадки, потому что со временем вы пожнете замечательные плоды. Моя любовь к тебе неописуема, и я хочу провести остаток своей жизни, защищая тебя. Береги себя, сын мой, ибо я с тобой и благословляю каждый твой шаг. Не бойся, твой успех – залог моей любви. Продолжайте идти с верой и мужеством, потому что на этом пути вас ждут великие чудеса. Я люблю тебя навсегда и всегда рядом, готов направлять и поддерживать тебя в каждый момент твоей жизни. Ты еще этого не понимаешь, но поверишь, что будущее в моих руках. Я обещаю вам, что ваша жизнь защищена мной, но потребуется сильная вера, твердая и непоколебимая вера, чтобы выслушать и принять ваши обещания. Ваши благословения являются основой многих ресурсов в вашей жизни. Я надеюсь, что вы последуете моему совету и встретитесь со мной сегодня, наполнитесь моим духом и примите все, что я могу вам предложить.
Вдохните мой мир, успокойте свой разум, организуйте свои мысли, и я дам вам силу во всех сферах вашей жизни и в ваших отношениях со мной. Твоя семья, твои мечты, твоя страсть, работа, которую я тебе даю. Пусть мои слова отзовутся в вашем сердце, будут записаны в вашей душе и останутся в вашем сердце. Знай, что я тебя очень люблю, и никто никогда тебя не обидит, и я ничего у тебя не отниму. Ты никогда не признаешь своего поражения, потому что последнее слово остается за мной. Я буду держать тебя за руку и не дать тебе утонуть. Я очень люблю тебя. Откройте глаза и увидите перед собой бесконечные благословения. Я защищаю их и забочусь о них. Чего бы вы ни достигли, это результат моей милости и любви, знайте это и будьте благодарны. Они возвращают так много вещей, которыми вы дорожите и по которым скучаете. Разгневанные пропавшие члены семьи будут сомневаться в своих действиях, а затем вернуться, чтобы признать свои ошибки. Важно признать свои ошибки, покаяться и принять решение вернуться на правильный путь. Ты никогда не был с врагом. Даже если они попытаются разрушить твою жизнь, даже если они отнимут твое счастье и интересы, я дам тебе благодать и милость. Знай, что у тебя есть еще много лет, чтобы жить красиво. Старайтесь продолжать учиться со мной и укреплять свою веру в мои обещания, мое слово. Армия, ты победишь меня. Они попытаются штурмовать крепость, и в нужный момент вы завершите миссию. Как только вы подумаете, что достигли конца, вы увидите большую руку, рассекающую море, открывающую вам путь в пустыне и изливающую великое благословение. Когда дела станут тяжелыми, ты придешь ко мне и ищешь убежище под моим присмотром. Но, пожалуйста, не вступайте в эту ужасную битву в своей борьбе. Зная, что мои руки ждут тебя, я даю тебе смелость довериться моему слову и двигаться вперед. Другие хвастаются силой и доблестью, но ты веришь в меня, ты веришь в меня. Если вы будете верно следовать моим указаниям, вы возвыситесь над другими. Я понимаю, что если у вас нет смелости продолжать борьбу, иногда вы будете чувствовать себя слабым, бессильным и уставшим. Но я пришел умереть на кресте и возвыситься в силе и славе, чтобы поднять вас на горы и помочь вам преодолеть тьму, которая окутывает вашу душу утром. Доверяйте Богу всем своим сердцем и не доверяйте своему собственному суждению. Во всем познавайте Его, и Он направит стези ваши. Притча 3:5-6. Дорогая моя, эти мои слова подобны нежному голосу твоего обеспокоенного сердца. Когда вы чувствуете себя потерянным и полным сомнений, не забудьте довериться мне всем своим сердцем. Не просто верьте в свое непонимание, а доверяйте мне в каждом своем шаге. Когда вы окажетесь в период неопределенности и замешательства в своей жизни, не бойтесь, потому что я здесь, чтобы вести вас и вести вас по спирали. Доверьтесь мне, я ваш якорь, который защитит вас в самые опасные времена. Ты не один, потому что я всегда с тобой. Доверьтесь мне, предайтесь моей заботе, и я научу вас мудрости и благодати, когда вы столкнетесь с жизненными трудностями. Не позволяйте страху одолеть вас, когда он кажется непреодолимым.
Помните, ваше доверие ко мне – ваша сила и основа для ваших больших мечтаний. В самые краткие мгновения дня, когда по твоему лицу текут слезы, знай, что я рядом с тобой, утирая каждого из вас нежностью любви. Не бойтесь того, чего не знаете, ибо я свет, освещающий ваш путь, и тот, кто рассеивает тени, затмевающие ваше видение. Протяни руку и иди по дороге жизни. Поверьте мне, потому что у меня на вас прекрасные планы, полные надежд и оптимизма на будущее. Не останавливайтесь, потому что ваше путешествие началось, и я здесь, чтобы поддерживать и воодушевлять вас на каждом этапе пути. Пусть моя любовь наполнит твое сердце и изменит тебя изнутри, а во мне ты обретешь покой, превосходящий понимание, радость, превосходящую природу и любовь, которая никогда не кончается. Когда вы чувствуете трудности жизни, когда сомнение угрожает вторгнуться в ваше сердце, помните, что ветер несет обещание любви и защиты, которая живет внутри вас. Вы заслуживаете всех благословений и всякого счастья, которое может дать вам жизнь. Не бойтесь преодолеть себя, если на пути у вас возникнут проблемы. Помните, вы находитесь в присутствии Бога, покрыты руками Творца. Даже в самые мрачные моменты, даже когда вас охватывает буря, внутри есть свет, который никогда не гаснет, огонь, который направляет вас и согревает. Вы сильнее, чем думаете, двигайтесь вперед смело и с верой. Каждое препятствие, каждый вызов – это скрытая возможность для роста и обучения. Верьте в порядок жизни, верьте в мудрость Вселенной и знайте, что все происходит не просто так. С молитвой отдайте все свои заботы в руки любящего Небесного Отца. Он заботится о тебе и всегда с тобой, держит тебя за руку и направляет. Пусть мир, превосходящий всякое понимание, наполнит ваше сердце, и пусть ваша вера поддержит вас в трудные времена. Пусть эта молитва напоминает вам, что вас окружает великая любовь, и Божья защита окружает вас и защищает на каждом этапе пути. Господь, посреди нашей повседневной борьбы мы просим Твоей благодати доверять Тебе и верить в Тебя каждый день. Мы знаем, что Ты фанат. Но тот, кто помогает нам хранить нас в Твоей вечной любви и Твоем мире, превосходящем всякое понимание, также сохраняет наше сердце и умы во Христе Иисусе. Господи, дай нам мир и веру в Твой совершенный план среди трудностей и неопределенности. Укрепите нашу веру, чтобы мы могли сосредоточиться на заботе и обеспечении, которые выходят за рамки силы и важности. Иногда, Господи, нужды дня, загруженность работой и неопределенность будущего. Но Ты, Господь, Ты держишь мир в своих сильных руках и приглашаешь нас возложить на Тебя все наши бремена. Помогите нам помнить, что мы не одиноки в своей борьбе. Вы всегда с нами, ободряя нас и обновляя наши силы. Дай нам непоколебимую веру, чтобы противостоять испытаниям, зная, что Ты наш щит и крепость. Давайте научимся жить настоящим каждый день и верить, что Вы – наша постоянная помощь. Даже в самых трудных обстоятельствах мы возрастаем в радости, благодарности и самообладании, зная, что Вы верно восполните каждую свою потребность. Твой мир, превосходящий всякое понимание,
наполняет наше сердце и успокаивает нас в жизненных бурях. Пусть ваше присутствие наполнит вас любовью и состраданием, вернет надежду и охладит наше сердце. Господь, Ты знаешь мысли нашего сердца и тревоги, которые терзают нас каждый день. Мы доверяем Твоему бесконечному милосердию и возлагаем на Тебя все бремя, которое Ты возлагаешь на нас. Позвольте нам раскрыть Вашу силу и полностью положиться на Ваш отличный сервис. Давайте бежать вместе, брать в руки оружие и противостоять невзгодам с силой и верой. Ваше присутствие окружает нас, как одеяло мира, удаляя все страхи и тревоги, которые пытаются нами управлять. Господь, во время молитвы мы открываем Тебе наши самые большие нужды, заботы и страхи. Мы часто чувствуем себя беспомощными и беспомощными, когда дело касается жизненных проблем, но Господь, Ты наша скала и наша стойкость. Когда дорога неопределенна и полна препятствий, помогите нам поверить в Ваш план. Это дает нам спокойствие, чтобы принять то, что мы не можем изменить, смелость, чтобы принять то, что мы можем, и мудрость, чтобы увидеть разницу. Сохраняйте нашу веру сильной в жизненных бурях и оставайтесь стойкими в своей любви. Научи нас всегда искать Твоего присутствия и находить утешение и надежду в получении Твоей руки. Учитесь на каждом вызове, развивайтесь благодаря каждому вызову и двигайтесь вперед сильнее. Ваша бесценная вера наполняет наше сердце и направляет нас по жизненному пути. Господь, Ты наше прибежище и сила. Вы наше убежище в трудную минуту. Помоги нам доверять Тебе и знать, что Ты – Бог, который заботится о нас с бесконечной любовью и милосердием. Пусть Ваш свет освещает тьму, освещает наш путь и дает нам надежду на будущее. В Вас мы находим мир, безопасность и стабильность. В Тебе мы находим любовь, которая побеждает всех. Господь, мы благодарим Тебя за то, что Ты всегда был с нами, направлял нас и защищал нас своей вечной любовью. Мы общаемся с Вами каждый день, доверяем Вашему браку и радуемся Вашей вечной благодати. Господь, мы ищем утешение и руководство в нашей жизни. Нас одолевают трудности и ожидания, но мы знаем, что Ты приглашаешь нас перенести все наши заботы на Тебя, ибо Ты Бог, который заботится о нас с бесконечной любовью, и Ты направляешь нас своими руками. Это дает нам спокойствие, чтобы принять то, что мы не можем изменить, смелость, чтобы принять то, что мы можем, и мудрость, чтобы увидеть разницу. Пусть Твой мир, превосходящий всякое понимание, наполнит наше сердце и умы и сохранит нас в совершенном мире. Временами экипажу казалось, будто волны швыряют его прямо в море. Но Ты камень под нашими ногами. Помоги нам не спускать с Тебя глаз и знать, что в Твоем присутствии мы будем защищены и защищены. Дорогой, Господь, мы осознаем, что часто переживаем и забываем полностью довериться Тебе. Умоляем Тебя, даруй нам благодать оставить все Тебе, уповая на Твое богослужение. Ты добрый пастырь, с любовью и заботой направляющий нас и защищающий от окружающих опасностей. Помоги нам услышать Твой тихий голос, зовущий нас ближе к Тебе и дающий нашим душам покой.
Давайте научимся проживать каждый день с непоколебимым достоинством, зная, что вы такие, какими вы были вчера, сегодня и вовеки. Мы перекладываем все наши заботы на Тебя, потому что Ты знаешь больше, чем мы можем спросить или подумать. Твой мир наполняет нас и дает нам покой в жизненных бурях. Ты наша каменная крепость, наше тихое убежище. Мы отдаем Вам все, что касается нас, во имя Иисуса и Вашей любви. Аминь. Господь, к концу этой молитвы мы чувствуем, что груз беспокойства упал с наших плеч. Через честные слова, которыми мы делимся с Вами, мы обретаем мир и надежду, словно яркий свет, рассеивающий тьму вокруг нас. Каждое слово – это акт капитуляции, знак веры в Ваше бесконечное милосердие и заботу. Мы знаем, что Вы можете положиться на нас, чтобы научить и поддержать Вас в самые трудные времена. Семена этой молитвы прорастут в наших сердцах, а непоколебимая, обновленная вера вырастет в ваших. Каждый день нам напоминают о силе молитвы преобразовывать и утверждать любовь в наших обстоятельствах. Когда мы прощаемся, аминь. Когда моя благодать достигнет твоих уст, все обидные слова о ней замолчат. Не позволяй печали одолеть тебя. Но это приносит мне чудесный покой. Ты борешься за свое истинное право положить конец своей любви, моей любви. Но честно поверь мне, я люблю тебя сверх всякого мирского понимания. Даже в мои худшие дни, которые казались далекими, мое будущее было постоянным и стабильным. Ты важен для меня. Я радуюсь в тебе, в поклонении, которое бьется в твоем сердце, и в славе Божией, которую я даю тебе. Поднимите свои праведные глаза от земли. Мои слова забрали боль вчерашнего дня. Я верю, что пока вы меня понимаете, будущее будет лучше. Скажи мне, что с тобой все в порядке, и я пожелаю тебе всего наилучшего. Если вы попросите только еды, я восполню все потребности вашей семьи. Тогда я покажу тебе великое чудо, божество, которого ты будешь ждать на своих руках. Не бойтесь, обратитесь к небесным вратам за руководством и указаниями, откройте зеркало перед собой. Даже в присутствии моего величества ваша великая нужда и печаль вдохновляют меня на действие. Крик твоего сердца показывает мне твою выносливость к страданию. Не слушайте тех, кто ставит под сомнение ваши мечты. Пусть ваша страсть снова расцветет. У каждого видения есть причина вашего существования. Я буду вести тебя. Ключ к чудесам и благословениям лежит в горячей молитве решимости и желания. Если вы решите молиться в отчаянии, болезненные моменты могут стать триумфальными. Вера вместо страха всегда придает силы и смелости. Это гарантирует, что я всегда буду внимателен, когда приезжает мой возлюбленный. Посмотри на то, что я сказал, даже если это больно. Вы имеете полный контроль над результатом. Мы слышим ваши молитвы и серьезно относимся к вашим проблемам. Цель сегодня – помочь вам преодолеть трудности, какими бы маленькими и тонкими они ни были. Присоединяйтесь ко мне, верьте всем сердцем и сделайте первый шаг к успеху. Мы отвечаем на ваши молитвы с беспокойством и отчаянием,
Ваше доверие ко мне требует моей помощи, и начиная с сегодняшнего дня ваша жизнь сильно изменится. И в хорошие, и в плохие времена я могу показать вам место, где ничто не сможет помешать вам расти. Когда я присутствую, я говорю уверенно. Ты все еще веришь мне? Его любовь к вам – глубочайшая истина, которую он может предложить, обновляется каждый день. Посмотрите на мое обязательство. Моя кровь подтверждает мою приверженность любви, и она вечна. Даже если твои близкие далеко, я не поколеблюсь в твоем решении сдержать свое обещание. Он искал меня всем сердцем с утра до вечера. В ночной тишине возложите свои просьбы к моим ногам и верьте, что я дам вам все, что вам нужно, чтобы расти и быть счастливыми. Моя любовь, поскольку ты занимаешь особое место в моем сердце, я готов превратить твою боль в силу, а твои слезы в радость. Он дарует здоровье и счастье, он забирает все печали. Если вы хотите избавиться от стресса и беспокойства, обратите внимание на слова, которыми я хочу поделиться с вами сегодня. Следуйте за мной, потому что это действительно хорошее поведение. Предоставьте себя в мое распоряжение. Наденьте свои духовные доспехи и присоединяйтесь к гонке к победе. Враг пытается уничтожить меня таким, какой ты есть, но ты хочешь знать, что хочешь расти и меняться. Не волнуйся, я обещаю, что не оставлю тебя. Как я уже сказал, ты продолжаешь сражаться своим мечом. Вы сражаетесь не с врагом человечества, а с силой свыше. Даже если на вас нападают злые духи, продолжайте смиренно молиться. Если ты позвонишь мне, я отвечу. Я могу помочь вам добиться успеха и вижу удивительные вещи в ваших глазах. Вы преодолели все препятствия, включая депрессию, отчаяние и полное непонимание, и теперь вы близки к концу. Успех требует прыжка веры. Если ты чувствуешь, что твоя сила ушла, приди ко мне, и я помогу тебе стать твоей правдой, и моя правда покроет тебя. Идя по дороге, используйте щит веры, чтобы защитить свое сердце и разум от искушений сатаны. Ваша вера никогда не говорит, и вы пытаетесь обмануть язычников. Я восхищаюсь вашей способностью игнорировать негативную риторику и заговоры ваших оппонентов и концентрироваться на фактах. Твой свет. Зависть затмевает их свет. Когда ревность дремлет, мое присутствие принесет мир в твою жизнь и прогонит безумие из моего дома. Тебе будет приятно узнать, что я здесь, чтобы защитить тебя. Я близок к тебе, твоей семье, твоему дому и всему, что связано с тобой. Его внимание быстро переключилось на другие вещи. Они знают, что ничто не сможет их остановить. Когда они отказываются от любви и консультирования, их семьи рушатся. Я умолял их, но они проигнорировали меня и пошли на другую сторону. В конце концов, ты решил пойти со мной, потому что знаешь, что у меня есть сила облегчить твою боль. Подчинитесь моей воле, доверяйте только моему слову и поймите, что не все разделят ваши убеждения. Оглянитесь вокруг, многие люди меня больше не слушают. Они хотят свалить все свои проблемы на меня.
Но знайте, что ваше счастье и будущее ни от кого больше не зависят. Но вместо этого ваша личность и переданные вам предметы подтверждаются во мне. Продолжайте здесь. Я замышляю заговор против тебя. Ваша сила и могущество будут расти с каждым днем, и ваши враги будут искать вас. Если вы хотите знать то же, что знаю я, можете быть уверены, что мои учения помогут вам осуществить свою мечту. Теперь я могу заверить вас, что я прав. Что бы вы ни делали, сохраняйте оптимизм и ждите, пока с вами произойдет что-то хорошее. Моя надежда сильна и непоколебима. Моя сила всегда будет направлена на спасение вашего существования, и мое обещание всегда будет в силе. Сила вашей веры и решимости – вот что заставляет вас идти вперед. С вашей вечной верой я сотворю великие чудеса, и вы получите изобилие, которое я приготовил для вас. Не впадайте в сомнения, которые помешают вам и другим насладиться чудесами, которые я сотворю для вас. Берите уроки, которые приносят вам радость и позволяют расти. Теперь посмотрите, как моя вера защищает вас от зла, призывает вас к послушанию, и как мои изменяющие жизнь слова действуют в вашей повседневной жизни. На мой взгляд, это также дает вам возможность сделать лучший выбор. Ваша вера может быть такой же маленькой, как зерно ржи, но она играет огромную роль в процессе трансформации. Вы получаете ответы, ваше сердце становится сильным, и вы регулярно молитесь. Заходите, я вас научу. Когда перед нами появится знак, встань и крепко обними меня. Вы добились большого прогресса на пути к своим целям, и исход нашего путешествия зависит от вас. Обнимаю тебя и омываю твою жизнь божественной родительской заботой. Я укрою тебя святой мантией в своей руке и защищу тебя от зла. Я знаю, что ты сильный и твои испытания сложны. Где бы я ни был, я вижу ваши трудности, понимаю вашу цель и прислушиваюсь к вашим недостаткам. В эти моменты моя любовь к тебе очевидна. Они попытаются ослабить тебя, но я могу укрепить тебя. Если ты упадешь, я смогу поднять тебя обратно. Пусть вера и мужество чемпиона наполнят вашу душу. Он герой, который всегда выходит победителем, несмотря на испытания и трудности. Позвольте моему духу обитать в вас, и вы будете возвышены. Я вижу вашу милость и милосердие и говорю миру, что это мой любимый сын, которого я люблю и обожаю. Я так горжусь той любовью, которую ты проявил ко мне сегодня. Пожалуйста, приблизьтесь к моему присутствию и поднимите голову, молясь мне о силе. Помните, вам нельзя отказать в том, чего вы хотите. Я дам тебе больше, чем ты просишь. Пожалуйста, помолитесь, чтобы мы нашли лекарство от вашей болезни. Я рассчитываю на ваши исцеляющие руки, дети, и желаю им успехов и свободы от боли. Но я полон решимости помогать, обеспечивать и доставлять. Покойся с миром, моя дорогая, ты не знаешь, как это тяжело. Примите мою доброту и сострадание. Пусть ваша вера будет праздником ветров, который я даю вам в вашей повседневной деятельности. Отпустите свои страхи и идите дальше по жизни.
Ощущение своего тела – это выражение любви и безопасности. Тебе никогда не будет грустно. Этому следует следовать всегда. Пожалуйста, имейте это в виду. Разум позади вас. Спасибо моим друзьям за то, что они изменили ситуацию. Вы становитесь новым человеком с возрожденной душой. Ваши дни не будут наполнены печалью и гневом, а также сомнениями и отчаянием. Благодаря моей обильной благодати я даю вам благодать каждый день находить новую надежду и силу. И замок. Другие просыпаются от боли, чтобы облегчить сон. Я не только твой опекун, но и твоя семья и средства к существованию. Никакое оружие не сможет помочь тебе, поскольку я защищаю и оберегаю тебя. Наконец-то я смогу победить своих врагов и принесу вам мир или душевное спокойствие. Ты немедленно подчинишься моей воле и действиям. Оглянитесь вокруг. Некоторые закрытые умы, холодное сердце и сильное отрицание заставляют своих партнеров чувствовать себя опустошенными. Когда что-то идет не так, они обвиняют меня. Но теперь они думают, что ты классный, друг мой. Это значит верить, что твое счастье зависит от наших отношений, а не от случая. Независимо от отвлекающих факторов, мы поддерживаем эту жизненно важную связь каждый день. Те, кто когда-то противостоял вам, теперь будут молиться вам о познании Бога, которое будет сиять через вас, и вы будете поощрять их идти вместе с ними. Только закончив эти предложения, я успокоился и решил закончить их. Покойся с миром, если ты хочешь показать миру, что веришь в меня. Покойся в безопасности моей веры и освободись от тревог, которые мешают тебе смотреть в будущее. Перестаньте повторять плохие мысли, которые вас беспокоят. Страх явно вор. Оно крадет радость, блокирует видение, истощает энергию и затемняет чистоту веры. Пусть ваша вера растет, пока вы идете по прекрасному пути безопасности, мира и спокойствия. Я вижу свои трудности каждый день. Я прошу вас следовать моим учениям и проявлять настойчивость перед лицом препятствий и проблем, которые ждут вас впереди. Даже когда ваши враги пытаются победить вас, высмеивая вашу храбрость, ставя под сомнение ваши убеждения и бросая вызов вашей верности своим обязательствам, стойте на своем. Даже если ты устал, знай, что моя рука укрепит тебя и направит тебя. Я говорю о том, что никто не может остановить гордыню врага. Его призывы и возражения оказались тщетными. Кому ты веришь, своему самому хитрому врагу или Богу, Творцу, давшему тебе жизнь? Моя власть безгранична и ситуация под контролем. Хотя многие люди пытаются стащить тебя вниз, я единственный, кто поднимает тебя после каждого падения. Я обязательно спасу тебя своей милостью и любовью. Я получаю славу, исходящую от силы воскресения. Я обещаю вам, что вы будете занятым родителем, постоянным кормильцем и комфортным домом. Когда я с тобой, я не чувствую себя одиноким или подавленным. Потому что если я потерплю неудачу, ты не одинок. Не поддавайтесь желанию позволить грусти или эмоциям стать чем-то позитивным в вашей жизни.
Мои слова неописуемы. Они здоровы, любят меня и защищают, и если ты в моих крепких объятиях, смерть не сможет тебя коснуться. Пусть твое сердце будет моим убежищем. Оставьте мне особое место в своем сердце, здесь мой дом, моя любовь. Я твой верный друг, источник твоего счастья и плод твоего счастья. Так что противостойте своим врагам и не переставайте жаловаться на «я не могу», «я недостаточно хорош» или «я недостаточно хорош». Слушайте меня, следуйте моим указаниям и смело двигайтесь к своим целям. Смотреть вживую. Я твой верный друг и всегда готов защитить тебя, поэтому я рад перейти на новый уровень, чтобы принять твою божественность. Я верный друг, который никогда не оставит меня ни в хорошие, ни в плохие времена. Я с вами и желаю вам успехов. Исход окружения приведет к успеху. Приветствую вас в нужное время. Я дам тебе руку. Я Иисус, твой Господь. Видишь, я всегда был здесь. Я не боюсь. Привет, я твой друг. Не принимайте требований критиков о ваших слабостях. Подумайте о сильной любви, которая окружает вас и укрепляет вас на вашем пути не только к себе, но и к тем, кого вы любите. По мере приближения конца света многие голодные люди сталкиваются с этими признаками и добровольно их накормят. Вы готовы к важному моменту, который требует мужества и решимости. Поддержите Божий план, вы подготовленный воин, и небеса обещают вам урожай, подобного которому никогда не видели в новейшей истории. Вас ждут полезные инструкции. По мере нашего продвижения вперед я буду предоставлять вам инструменты, необходимые для повышения вашей способности использовать знания как священный огонь. Потому что вечного добра и истины самих по себе недостаточно. Любимый, ты все дисциплинируешь и исправляешь. Дорогая моя, путь впереди еще долгий, но я знаю, что ты сможешь сопровождать меня до конца. В последующие дни он придал большое значение страху Божию, чтобы воспользоваться необходимыми возможностями для укрепления силы и веры религии. Приняв эти важные моменты, вы сможете добиться большего в будущем. Я молился на каждом этапе пути и сосредоточился на себе в течение дня. С окончанием этого периода зеркало темнеет, и вы можете видеть только самое темное будущее. Вы можете просто исследовать Землю и позволить проявиться божественному свету. Отпустите любые личные цели и проблемы, которые могут у вас возникнуть. Мы надеемся, что, совместив ваши цели с моими, наши интересы органично совпадут. Даже во времена отчаяния просто обратитесь ко мне с верой, и я смогу принести вам мгновенное облегчение. Стратегии и планы, описанные выше, послужат основой для ваших решений и ответов. Вооружайтесь, ведь ангельская армия готова защитить вас. Крещение богатства и процветание назначенным главнокомандующим ВВС. По мере того, как вы приближаетесь к желаемому успеху, вы почувствуете новую энергию, которая укрепит вас. Если позволишь, я отведу тебя в лучшее место. Я обещаю восстановить то, что было отнято, устранить барьеры и возродить мечты, которые, кажется,
были потеряны в огне конфликта. Твой особенный свет сияет под моими глазами, как ограненный бриллиант. Несмотря на несправедливость, я подарю тебе много хорошего. Не обращайте внимания на тех, кто пытается вас запугать и запугать. Ты мой избранный друг. Вы знаете тайны небес, которых не знают другие. Будьте тверды в своей похвале, несмотря на разногласия и разочарования. Завистливые люди будут унижать вас по любому поводу или даже выдвигать ложные обвинения. На вашем пути встречаются препятствия, но не медлите. Вы показываете свою зрелость и честность, сосредотачиваясь на том, что важно, и избегая политики и ненужной драмы. Их ревность ослепляет их, но вы учитесь побеждать и мудро руководить. Он уничтожит их, потому что они оставят вам только источник радости и утешения. Продолжайте делать то, чего боитесь. Держите свое слово даже на пикниках в опасных местах. Ты не знаешь боли своего врага. Вы пытались остановиться, но не смогли. Не слушай мою боль, будь нежным и принимающим, ибо я Бог, о котором ты плачешь. Когда вас одолевает страх, я могу успокоить ваш беспокойный ум, и ваши страхи исчезнут под моей защитой. Моя дорогая, сейчас я наполняю тебя духом решимости, которого не сломят невзгоды. Оставайся со мной молча, чтобы буря не унесла тебя. Когда тебя окружает беда, знай, что даже пистолет тебе не поможет. С пламенем преданности ваша вера станет сильнее. Мой дорогой сын, ты сверкаешь и воплощаешь в себе все, что, по моему мнению, подходит тебе. Сегодня я говорю непосредственно о Святом Престоле. Я хорошо тебя знал и следил за твоим жизненным путем с тех пор, как ты родился в утробе матери. Я с нетерпением жду встречи с вами на пути вниз. Я знаю проблемы, с которыми сталкиваюсь. Я видел, как смирение ослабевает по мере того, как ослабевает твоя сила и когда твои враги нападают на тебя. Но я вижу вашу чистую веру, вашу глубокую любовь ко мне и ваше желание искать меня всем своим сердцем. Под моим тщательным руководством и тщательным планированием каждого вашего слова, каждого действия и каждого выбора я создам видение будущего, которое устранит все сомнения. Подобно тому, как первые лучи рассвета отгоняют тени, он вселяет мудрость и смелость противостоять злу и искоренить его из жизни. Поскольку многие голоса утверждают, что они вдохновлены духовными силами, их слова и утверждения должны противоречить истинным библейским стандартам. Все совершается под руководством Святого Духа. Знайте, что мой голос всегда соответствует принципам и целям, изложенным в Библии. В это трудное время важно, чтобы ваши действия и слова отражали свет духовной истины. Истинная пророческая защита и духовная война необходимы, чтобы они не были подавлены гневом и жалобами мира. Нам на мудрость и понимание. Благословения, ради которых вы так усердно трудились, появляются, и вы начинаете открывать новые двери. Я укреплю ваши убеждения и помогу вам преодолеть критику со стороны других и войти в новую жизнь. Живите уверенно и достойно, будьте осторожны с тем, как я вас вижу, и избегайте зависти и слепоты других.
Ваша искренность и чистое сердце мне дороги. Примите то, что я говорю, и пребудьте в себе. Я посылаю вам столько любви через каждый кризис и борьбу. Если весь мир против тебя, помни, что я всегда буду здесь. Господь, когда мы встречаем Тебя, мы убеждаемся, что мы не одни. Пусть Ты будешь с нами на каждом этапе пути и направляешь нас с мудростью и любовью. Слова этой молитвы проникают в наше сердце и вдохновляют нас жить жизнью веры и благодарения. Давайте полностью доверимся Тебе, зная, что Ты – наше прибежище и наша сила в жизненных бурях. Мы завершаем эту молитву благодарностью и надеждой, веря, что ваше ежедневное присутствие сохранит нас сильными и безопасными в вашей вечной любви. Аминь, дорогой сын, это великая благодать, что мы собрались здесь в этот момент общения и духовности. Спасибо, что присоединились к нам в этом путешествии веры и любви, ведь вместе мы сильнее и можем принести миру свет и надежду. Распространение этого видео укрепит наши молитвы и тронет сердце тех, кто нуждается в утешении и ободрении. В конце концов, любовь и обмен – это то, как мы распространяем послание любви и мира, в которых нуждается мир. Каждое сказанное здесь слово найдет отклик в сердцах слушателей, неся мир, надежду и душевное спокойствие. Пусть Бог сделает это время размышлений и общения источником света во тьме и наставит нас на путь веры и благочестия. Завершая это мероприятие, пожалуйста, помните, что вы не одиноки. Пусть мир Божий и любовь Божия пребудут с вами навсегда, и пусть они сопровождают вас на каждом этапе пути. Мы с нетерпением ждем скорой встречи, обновления и поддержки нашего духовного сообщества. До следующих встреч, наполненных благословениями и вдохновением. Давайте продолжим питать наши души словами любви и веры и продолжим сохранять пламя надежды горящим в наших сердцах. Спасибо, что отправились в это путешествие, и пусть мир пребудет с вами навсегда.